Здравствуйте, дорогие подписчики и гости моего канала. Меня зовут Татьяна, и в этом видео четвертая часть мастер-класса ажурного укороченного жакета болеро крючком. В этой части мастер-класса мы свяжем рукава нашего жакетика, а затем вошьем их в проймы. Рукава вязала снизу вверх по кругу. Я связала один рукавчик, вколола его в пройму по окату. Померила жакетик, меня все устроило, и сейчас я свяжу второй рукавчик, но уже вместе с вами. Итак, для того, чтобы начать вязать рукавчик, нам нужно учесть обхват запястья и при этом также соблюсти раппорт узора. Обхват запястья у меня равен 16 сантиметрам. Прибавлю 3 сантиметра на свободу облегания. Получается необходимая мерка для расчета петель наборного ряда равна 19 сантиметрам. 19 сантиметров умножаю на количество петель в 1 сантиметре. У меня это 2,8 петли. Получается 53,2 петли. Это значит, что мне нужно набрать петель не менее 53. И так как раппорт узора равен 12 петлям, возьму ближайшее значение к 53. Получается 60 петель. Это 5 раппортов узора. Итак, набираю 60 петель. Связали цепочку из 60 воздушных петель, замыкаем цепочку в круг. Вяжем 4 воздушные петли подъема. Пропускаем петельку и в следующую вяжем столбик с одним накидом. Одна воздушная петля, пропускаем петельку и в следующую вяжем столбик с одним накидом. И так далее. Одна воздушная петля, столбик с одним накидом. Одна воздушная петля, столбик с одним накидом. Продолжаем. Провязали, заканчиваем ряд. Одна воздушная петля и провязываю соединительную петлю в третью петлю подъема. Одна воздушная петля, столбик без накида в это же место. 2 воздушные петли. Пропускаем первую ячейку, во вторую вяжем 2 столбика с одним накидом и 2 воздушные петли между ними. Один столбик с одним накидом, 2 воздушные петли, второй столбик с одним накидом, 2 воздушные петли и прикрепляемся столбиком без накида к концу третьей ячейки. Продолжаем. Вяжем элемент дуги на 3 ячейках, состоящий из 2 столбиков с одним накидом и 2 воздушными между ними. Завершаю ряд. 2 воздушные петли, столбик с одним накидом. 2 воздушные петли, столбик с одним накидом. 2 воздушные петли и при помощи соединительной петли прикрепляемся к началу вязания ряда в вершину столбика без накида. 4 воздушные петли и вяжем элемент из групп пышных столбиков. 1 пышный столбик, 2 воздушные петли, второй пышный столбик, 2 воздушные петли и третий пышный столбик, 1 воздушная петля между элементами. Продолжаем. Завершаю круговой ряд. 1 воздушная петля и провязываю соединительную петлю в третью петлю подъема.
4 воздушные петли и вяжу ряд столбиками с одним накидом и одной воздушной петлей между ними. Первый столбик с одним накидом под арочку, воздушная петля, второй столбик с одним накидом под вторую арочку, воздушная петля, столбик с одним накидом между элементами и так далее. Заканчиваем ряд соединительной петлей в третью петлю подъема, 4 воздушные петли и вяжем аналогичный ряд столбиками с одним накидом и одной воздушной петлей между ними. Завершаю круговой ряд. Провязываю соединительную петлю в третью петлю подъема. Далее свяжем, повторяя 4 последних ряда, начиная со второго ряда. 1 воздушная петля, столбик без накида в это же место. 2 воздушные петли, пропускаем первую ячейку, во вторую вяжем 2 столбика с одним накидом и 2 воздушные петли между ними. 2 воздушные петли и прикрепляемся столбиком без накида к концу третьей ячейки. Итак, вяжем самостоятельно, повторяя эти 1, 2, 3, 4 ряда. Связали еще 4 ряда, продолжаем вязание согласно схеме. Воздушная петля, столбик без накида в эту же петлю, 5 воздушных петель, прикрепляемся столбиком без накида к концу второй ячейки и повторяем 5 воздушных петель, столбик без накида. Вяжем до конца ряда. Заканчиваем ряд, 5 воздушных петель и соединительная петля вместо начала вязания в вершину столбика без накида. 6 воздушных петель, столбик без накида под первую арочку, 2 воздушные петли и под следующую арочку вяжу 7 столбиков с одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 воздушные петли, прикрепляемся столбиком без накида под следующую арочку, 5 воздушных петель, столбик без накида под арочку, 2 воздушные петли и вяжем 7 столбиков с одним накидом. Продолжаем. Заканчиваю ряд. После 7 столбиков с одним накидом, 2 воздушные петли, столбик без накида под арочку, 2 воздушные петли и в четвертую воздушную петлю подъема вяжем соединительный столбик. 1 воздушная петля, столбик без накида в эту же петлю, 2 воздушные петли и вяжем 4 столбика с одним накидом. 1, 2, 3, 4, 3 воздушные петли и еще 4 столбика с одним накидом. Первый из группы вяжем в эту же петлю, куда вязали 4 столбик с накидом предыдущей группы. Две воздушные петли и прикрепляемся столбиком без накида под арочку. И далее повторяем. Довязываем ряд. После пятого элемента 2 воздушные петли и соединительная петля вместо начала вязания ряда в вершину столбика без накида. 5 воздушных петель и вяжем первый лепесток из 4 незавершенных столбиков с одним накидом с общей вершины. Пять воздушных петель, под арочку второй лепесток из 4 незавершенных столбиков с одним накидом,
с общей вершиной. 5 воздушных петель и третий лепесток из 4 незавершенных столбиков с одним накидом с общей вершиной, вершины столбиков предыдущего ряда. 1 воздушная петля между элементами. Продолжаем. Заканчиваем ряд. 1 воздушная петля после элемента провязана и вяжем соединительную петлю в 4-ю петлю подъема. 6 воздушных петель, столбик без накида под арочку, 3 воздушные петли, петли вяжем свободно, столбик без накида под следующую арочку, 3 воздушные петли, столбик с одним накидом между элементами. Довязываем до конца ряда. Завершаю ряд и с этого момента начну делать прибавление, чтобы рукавчик постепенно расширялся. И далее по всей длине рукава в аналогичных повторяющихся рядах после провязывания крупных цветочков я буду начинать делать прибавки до следующей полосы из крупных цветочков. После столбика без накида под вторую арочку связала 3 воздушные петли и в то же место, откуда вязала петли подъема, свяжу столбик с одним накидом. 3 воздушные петли и в 3-ю воздушную петлю подъема провязываю соединительную петлю. 4 воздушные петли, столбик с одним накидом под воздушные петли предыдущего ряда, 1 воздушная петля, столбик с одним накидом в вершину столбика. 1 воздушная петля, столбик с одним накидом под воздушные петли предыдущего ряда. 1 воздушная петля, столбик с одним накидом в вершину столбика. Продолжаем. Завершаем ряд. Столбик с накидом под воздушные петли предыдущего ряда связала. Воздушная петля и вяжем столбик с одним накидом в вершину столбика предыдущего ряда. Воздушная петля, столбик с одним накидом под вот эту галочку, воздушная петля и соединительная петля в 3-ю петлю подъема. Одна воздушная петля, столбик без накида в эту же петлю и вяжем дугу, состоящую из 2 столбиков с одним накидом и 2 воздушными между ними, расположенную на 3 ячейках. Продолжаем. Довязываю ряд, прикрепляю столбиком без накида к концу 3-й ячейки, 2 воздушные петли, и у меня остаются 2 ячейки, поэтому центральную часть дуги я свяжу вершину центрального столбика между ячейками. Первый столбик с одним накидом, 2 воздушные петли, второй столбик с одним накидом, 2 воздушные петли и прикрепляемся соединительной петлей вместо начала вязания в вершину столбика без накида. 4 воздушные петли и вяжем ряд с элементами из групп пышных столбиков. Завершаем ряд. Воздушная петля после элемента, соединительная петля в 1, 2, 3, 4-ю петлю подъема. Следующий ряд 4 воздушные петли и вяжем столбик с одним накидом в эту же петлю. Вот такая галочка в начале ряда. А далее, согласно схеме, воздушная петля, столбик с одним накидом под арочку. Воздушная петля, столбик с одним накидом под следующую арочку. Воздушная петля, столбик с одним накидом между элементами. Довязываем. Связала столбик с одним накидом во вторую арочку, далее воздушная петля и соединительная петля в 3-ю петлю подъема.
4 воздушные петли, столбик с одним накидом в вершину столбика предыдущего ряда. Воздушная петля, столбик с одним накидом в вершину следующего столбика и так далее. В этом ряду прибавку сделаем в конце ряда. Довязываем ряд, воздушная петля и вяжем дополнительный столбик с одним накидом под воздушную петлю предыдущего ряда. Воздушная петля и соединительная петля в третью петлю подъема. Одна воздушная петля, столбик без накида в эту же петлю. И повторяем ряд с дугами на 3 ячейках. Вяжем 2 столбика с одним накидом во вторую ячейку с 2 воздушными между ними. В конце ряда вновь сделаем прибавку. Заканчиваю ряд. У меня до начала кругового ряда остается 5 ячеек предыдущего ряда, и я предпоследний элемент свяжу на 2 ячейках. 2 воздушные петли провязаны и вяжу 2 столбика с одним накидом и 2 воздушными между ними в центральный столбик 2 ячеек. 1 столбик с одним накидом, 2 воздушные петли и 2 столбик с одним накидом в эту же петлю. 2 воздушные петли и столбик без накида к концу второй ячейки. Таким образом мы выполнили прибавку. И далее по схеме вяжем нашу дугу на 3 ячейках. И соединительная петля вместо начала вязания в вершину столбика без накида. 4 воздушные петли подъема и вяжем ряд из групп пышных столбиков. Ряд вяжется по схеме без каких-либо изменений. Заканчиваем ряд соединительной петлей. 4 воздушные петли. Первый столбик с одним накидом вяжем под арочку. Воздушная петля, второй под следующую арочку. Воздушная петля, столбик с одним накидом между элементами. Этот и следующий аналогичный ряд вяжется без изменений, без прибавок. И последующие ряды крупных цветочков также свяжу без изменений, без прибавок. Получается, в нижней части рукава у меня 5 элементов крупных цветочков. В следующей полосе будет уже 6 элементов крупных цветочков, потом 7 и так далее. Делала прибавки до второго яруса пышных элементиков, то есть начиная с верхнего ряда из групп пышных столбиков вязала без изменений, включая ряды крупных цветочков. А далее, начиная со следующего ряда после сформированных цветочков, вот с этого места возобновляла прибавки в одинаковом порядке, повторяя ту же последовательность прибавок, как и в нижней части рукава. Итак, провяжу по кругу с определенными уже интервалами прибавок. В нижней части полоса из 5 крупных цветочков, следующая вторая из 6 цветочков, третья полоса из 7 цветочков и четвертая верхняя полоса из 8 элементов крупных цветочков. Мне достаточно этой длины рукава, и с этого места я приступлю к формированию оката рукава. Давайте свяжем рукав на необходимую длину и встретимся на этом моменте. Когда будете определяться с длиной рукава, не забудьте, что обвязка низа рукава составит около 2 сантиметров. Итак, связала четвертую полосу из крупных цветочков. После прибавок получено 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 элементов. Продолжаем вязание. 6 воздушных петель. Столбик без накида под первую арочку. 3 воздушные петли, столбик без накида под следующую арочку. Далее свяжу 4 воздушные петли, чтобы полотно не стягивалось, так как вяжу в самой широкой части рукава. Столбик с одним накидом между элементами. И опять свяжу 2 раза по 3 воздушные петли. 3 воздушные петли, столбик без накида под арочку. 3 воздушные петли,
столбик без накида под следующую арочку, вновь 4 воздушные петли, столбик с одним накидом между элементами и опять 3 воздушные петли, столбик без накида. Продолжаем. Заканчиваем ряд 4 воздушные петли и в третью петлю подъема вяжем соединительную петлю. Две воздушные петли, под арочку столбик без накида, воздушная петля, столбик без накида, вершину столбика без накида, воздушная петля, столбик без накида под арочку. Связали 3 столбика без накида с одной воздушной между ними. Далее свяжем 2 полустолбика с накидом. Воздушная петля, первый полустолбик с накидом в вершину столбика. Воздушная петля, второй полустолбик с накидом под арочку. Воздушная петля. И далее будем вязать столбиками с одним накидом и одной воздушной петлей между ними. Столбик с одним накидом. Одна воздушная петля, столбик с одним накидом. Одна воздушная петля, столбик с одним накидом. Продолжаем вот до этого места, не довязывая один элемент крупных цветочков. Итак, связала до этого места, завершаю ряд. Первый незавершенный столбик с накидом под арочку. Второй незавершенный столбик с накидом в вершину столбика. Из-под арочки вытягиваю петлю и провязываю ее один раз. В вершину столбика ввожу крючок, вытягиваю петельку и провязываю ее второй раз. Из-под арочки третий раз. Ввожу крючок в начало вязания, вытягиваю петельку и провязываю ее четвертый раз. Подхвачу вот эту ниточку, чтобы не было протяжек, и еще раз провяжу петельку с накинутой ниточкой. Далее 2 петли вместе, воздушная петля, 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 2 петли вместе, воздушная петля и 2 петли вместе. Вот таким образом мы сформировали подмышечную линию рукава. Далее формируем окат рукава. Разворачиваем вязание. 1 воздушная петля, столбик без накида в это же место. И вяжем элемент дуги на 3 ячейках. 2 воздушные петли, столбик с одним накидом под вторую ячейку. 2 воздушные петли, второй столбик с одним накидом в это же место. 2 воздушные петли и прикрепляемся столбиком без накида к концу третьей ячейки. И так продолжаем. Вот до этого места, не довязывая до нашей серединки один элемент больших цветочков. Связала, не довязывая один элемент больших цветочков. У завершающего элемента связаны 2 воздушные петли, 2 столбика с одним накидом, с 2 воздушными между ними. И не провязывая 2 воздушных петель, вместо этого будем прикрепляться к концу третьей ячейки столбиком с одним накидом. Три воздушные петли. Разворачиваемся и в первую арочку вяжем один пышный столбик. Одна воздушная петля и в следующую арочку вяжем 3 пышных столбика с 2 воздушными между ними.
1 воздушная петля, продолжаем согласно схеме, не довязывая один элемент. Довязываем ряд, свяжем вершину дуги, один пышный столбик. И сюда же столбик с одним накидом. Можно провязать его в вершину второго столбика предыдущего ряда. 1 воздушная петля. Разворачиваемся. Сюда же столбик без накида. 1 воздушная петля. Столбик с одним накидом между элементами. И далее по схеме воздушная петля, столбик с одним накидом. Воздушная петля, столбик с одним накидом. Воздушная петля, столбик с одним накидом. Завершаю ряд, воздушная петля и вяжем 2 незавершенных столбика с одним накидом с общей вершинкой. Первый незавершенный столбик с накидом между элементами, второй незавершенный столбик с накидом под петли подъема предыдущего ряда, провязываем 3 петли вместе. 3 воздушные петли, разворачиваемся. Далее продолжу вязание по прямой. Этого закругления будет вполне достаточно. Вяжем без убавок согласно схеме. Так, 4-я воздушная петля и столбик с одним накидом в вершину столбика. Продолжаем. 1 воздушная петля, столбик с одним накидом. 1 воздушная петля, столбик с одним накидом. Продолжаем. Сейчас покажу на готовом рукавчике. Значит, после того, как мы перешли на прямое вязание, у меня образовалось элементов из пышных столбиков 10 штук. Соответственно, элементов крупных цветочков 5 штук. Давайте свяжем по прямой самостоятельно, начиная с этого ряда и заканчивая рядом следующим после элементов крупных цветочков. Далее встретимся в этом месте и продолжим формировать окат рукава. Так, связала прямым полотном, включая ряды крупных цветочков, довязываю следующий ряд после формирования лепесточков. Связала столбик без накида под арочку и, не провязывая 3 воздушных петель, свяжу столбик с 2 накидами в 4-ю петлю подъема. Две воздушные петли, разворачиваем вязание и под эту арочку вяжем незавершенный столбик с накидом. Провязываю 2 петли вместе. Чтобы край был более плотный, без дырочек, под эту же арочку провяжу еще столбик с одним накидом. И далее согласно схеме воздушная петля, столбик с одним накидом в вершину столбика. Воздушная петля, столбик с одним накидом под арочку. Воздушная петля, столбик с одним накидом в вершину столбика. Вот такое закругление получается. Продолжаем. И теперь формируем скругление с другой стороны. Связали вот до этого места. Столбик с одним накидом связан в вершину столбика без накида из-под первой арочки цветочка. Вяжу под арочку столбик с одним накидом. Воздушная петля, незавершенный столбик с накидом в вершину столбика. Второй незавершенный столбик с накидом в 4-ю петлю подъема. Провязываю все 3 петли вместе. Воздушная петля. Разворачиваем вязание, столбик без накида в эту же петлю, 2 воздушные петли. Далее вот эти 2 столбика мы не учитываем, а вязание начинаем с 3-го столбика. Вот первая ячейка, вторая ячейка и 3-я ячейка. Значит, эту пропускаем
И в следующую вяжем 2 столбика с одним накидом и 2 воздушными между ними. Две воздушные петли и прикрепляемся в вершину столбика третьей ячейки. Встретимся в конце ряда. Довязываем ряд. Провязала второй столбик с одним накидом во вторую ячейку и завершаю ряд столбиком с одним накидом в вершину столбика третьей ячейки. 3 воздушные петли. Разворачиваем вязание и вяжем под арочку один пышный столбик. Одна воздушная петля и под следующую арочку вяжем уже по узорчику 3 пышных столбика с 2 воздушными между ними. Продолжаем. Довязываем ряд. В последнюю арочку связала один пышный столбик и заканчиваю ряд столбиком с одним накидом в вершину второго столбика предыдущего ряда. 2 воздушные петли. Разворачиваем вязание. Провязываю незавершенный столбик с накидом между элементами. Провязываю 2 петли вместе. И далее по схеме: воздушная петля, столбик с одним накидом, воздушная петля, столбик с одним накидом и так далее. Заканчиваю ряд: воздушная петля, незавершенный столбик с накидом между элементами, второй незавершенный столбик с накидом под петли подъема, провязываю 3 петли вместе. На этом заканчиваю рукавчик, ниточку еще раз закрепляю. Обрезать я ее не буду, она мне пригодится для вшивания рукава в пройму. Итак, для начала нужно приколоть рукав к нижней части проймы. Совмещаю серединку нижней части рукава с серединкой боковой части жакета, лицевой стороной к лицевой стороне. Скалываю серединки деталей между собой и уже от серединки продолжаю скалывать нижнюю часть детали, равномерно распределяя, не стягивая. Булавочки можно вкалывать и перпендикулярно, и горизонтально, как вам удобнее. Если вы хотите для начала примерить жакетик, то лучше вкалывать горизонтально. Сколола нижнюю часть, перехожу к верхней части. Нахожу серединку плечевого шва и серединку верхней части оката рукава. У меня 6 полных веерочков из пышных столбиков. 3 веерочка оставлю с одной стороны и 3 веерочка с другой стороны. Вот наша серединка. Совмещаем серединки оката рукава и плечевого шва лицевой стороной к лицевой стороне. Скалываем. И уже от этой метки продолжаем скалывать окат рукава с проймой. Равномерно распределяя полотно, не стягивая и не растягивая. Вот наша ниточка, вывожу ее на изнаночную сторону, потом я начну соединение деталей с этого места.
Сколола верхнюю часть, разворачиваю изделие и скалываю оставшуюся боковую часть. Между нижней и верхней частью скалываю серединку и оставшиеся части от этой метки с одной стороны и с другой стороны. Также противоположную боковую часть оката и проймы скалываем, равномерно распределяя. Сколола по всей окружности, приступаю к сшиванию деталей. Буду это делать при помощи соединительных петель. Ввожу крючок со стороны проймы. Петельки буду подхватывать за 2 ниточки. Вытягиваю петельку. Далее ввожу крючок в следующую петлю проймы. Прихватываю противоположную петлю оката рукава, протягиваю ниточку через эти петли и провязываю соединительную петлю. И вновь ввожу крючок в следующую петлю и в противоположную ей. Провязываю соединительную петлю. Для облегчения процесса можно воспользоваться крючком меньшего размера. Я взяла толщиной 1 мм. Продолжаем. Подхватываю петельки с 2 сторон, провязываю их соединительной петлей. Подхватываю, провязываю и так далее. Петельки не стягиваем. И так продолжаем по всей окружности. Вот такой шовчик получается. Так он выглядит с лицевой стороны, аккуратно и равномерно. Продолжаем. Выполнила соединение по всей окружности, провязываю завершающую соединительную петлю в начало вязания. Еще раз закрепляю нить, обрезаю и прячу в вязании. Таким образом мы выполнили соединение. Даже без предварительной влажно-тепловой обработки шовчик выглядит безупречно. Верхняя часть и нижняя часть. Аналогично вшила другой рукав в пройму. Рукавчики готовы. Осталось выполнить обвязку краев жакета и низа рукавов. Этим мы займемся в следующей заключительной части мастер-класса. Если этот мастер-класс был для вас полезен, не забывайте ставить лайки, пишите комментарии и подписывайтесь на канал, чтобы я поняла, что вам интересны подобные мастер-классы. А я благодарю вас за просмотр, желаю вам воплощения творческих идей и желаний. До скорых встреч!